Так уж получилось, что в моей жизни ее сыграла одну из решающих ролей. Это то, с чем я связал последние 10 лет. То день рождения, чего мы справляем сегодня. Из простой игрушки выросло сначала хобби, потом любовь, а теперь, в принципе, очень большая часть взрослой жизни. Я счастлив. Это медитация и способ подумать о чем-то важном, например. Либо, наоборот, от всего вообще абстрагироваться и погрузиться именно в трюки. То есть в зависимости от того, что тебе нужно. Если бы не ее, наверное, я все так бы дальше и боялся сцены. А сейчас, когда я работаю с людьми, то мне легче с ними взаимодействовать. Я уже, в принципе, не так сильно боюсь что-то говорить или как-то общаться с другими людьми, которых встречаю в первый раз. Как спорт, я думаю, можно рассматривать именно подготовку спортсмена йо-йо. Думаю, да, так можно рассматривать. Танец бы не сказал, что похоже. Это вообще смесь всего, в том числе и танца. Сам фристайл, мне кажется, больше похож на общение тебя со зрителем через игру.
Мы все тренируемся. Соревнования, это же как раз каждый показывает, как он тренировался. Чем больше тренировок, тем лучше. Не всегда получается придумывать, разные состояния именно. Когда ты пытаешься придумать что-то новое или когда ты оттачиваешь свои старые трюки. Хочу сделать что-то такое, чтобы людям понравилось, не обязательно судьям. Именно выступление казалось гармоничным и интересным для зрителей. Нужно каждый день играть и каждый день, мне кажется, оттачивать хотя бы какие-то элементарные вещи. Сначала надо научиться делать трюки без ошибок, примерно 95% попыток. И только потом можно на музыку уже накладывать. Если делаешь ошибку, ты можешь делать этот элемент, повторить его 10 раз, например, а потом делать весь трюк полностью. Вот. Либо начинать трюк делать сначала каждый раз. Если повседневно играю, тогда просто часик уделю в день и поиграю. А если я уже нацелен на какой-то чемпионат, то я начинаю заниматься по 2 часа именно прям подготовкой фристайла. Знаешь, я была очень удивлена, что сейчас очень много народу на контесте, потому что я ожидала увидеть раза в 2 поменьше. Я не думаю, что у нас сейчас в стране, в России, что-то делается такое для йоги, чтобы люди оставались, и это им было так же интересно играть. Как я слышал, в 2011, 2012, 2013 здесь было довольно-таки интересно. Затишье. Надеюсь, перед бурей, но пока непонятно. Последние 3 года мы готовились к чему-то обновленному. И на самом деле я безумно благодарен всем игрокам, которые были активны в то время. Тяжелое время для российского комьюнити. Я думаю, что российскому йоингу не хватает какого-то такого пинка развития, потому что к нам не приходит молодежь. Не заманивает их это, нету перспектив для людей, особенно молодые, которые особо не задерживаются, то есть они приходят один раз, проигрывают, не могут пройти кваль и думают, что зачем мне в принципе так. Это 3-й наш чемпионат, и он, пожалуй, самый особенный, потому что несколько дней назад мы получили то, к чему стремились с первого самого ивента. Мы стали российским Nationals. Друзья, давайте поаплодируем. Перед вами 2 матрешки. Барабанный друг, друзья, 2-е место чемпионата России по профессиональному июню 2016 года. Занимает там поднимать. Илья Матрос! Да, может руку поднимать. Илья Матрос, друзья. По-моему, вы догадываетесь. Друзья, я попрошу самые громкие овации за весь этот вечер